Привет, ребята! Пока я распаковываю данную посылочку, хочу рассказать, о чем будет этот видеоролик. В данном видеоролике я буду рассказывать и показывать, как я делаю бас-гитару с нуля своими руками, буквально на коленках. Почему на коленках? Потому что у меня нет никакой специализированной столярной мастерской, да и набор инструмента у меня минимальный. А все работы я буду проводить либо в гараже, либо у себя дома. И еще, если вы ожидаете здесь увидеть красивый постановочный ролик, то спешу вас разочаровать. Данное видео я не планировал выкладывать на YouTube, снимал больше для себя, но потом подумал, почему бы и нет. Но зато видео получилось true и весь процесс как он есть. Однажды я понял, что мне не хватает пятиструнной бас-гитары. Бас-гитар-то у меня много, но почему-то так сложилось, что все они классические четырехструнные. Также мне хотелось настоящий True Precision Bass, тот самый жирный, мощный, рычащий. Ну и также я давно вынашивал идею, чтобы сделать гитару своими руками. Окончательно на это меня сподвиг мой товарищ, гитарный мастер Павел Слатин, гитары которой, кстати, я здесь уже не раз обозревал. Сложив все воедино, я решил сделать себе пятиструнный Precision Bass по мотивам дядюшки Лео Фендера. Нарыл пару фоточек в интернете и понеслось. Для начала мне нужно было изготовить фанерные шаблоны для фрезеровки, и первое, с чем я столкнулся, это полное отсутствие чертежей на просторах интернета. Несмотря на то, что бас довольно популярный, поэтому пришлось как-то импровизировать. Шаблон для корпуса мне предоставил Павел, а вот шаблон для грифа мне пришлось сделать самому. Так как у меня не было никаких чертежей, я решил использовать AutoCAD. Зная какие-то базовые размеры и размер мензуры, я просто-напросто в AutoCAD растянул фотографию под них и уже смог снять все остальные размеры и сделать себе шаблон, с которым я, кстати, потом лоханулся, но об этом позже. Следующим этапом был выбор материала для изготовления бас-гитары. Корпус я решил изготовить из белого ясеня, гриф из клена, а вот накладку я решил сделать из палисандра. Здесь я решил немножко отойти от оригинала. Почти весь материал я заказал на сайте Music Wood. Кстати, рекомендую, очень хороший магазин для гитарных мастеров. Здесь вы можете найти большой ассортимент всякой разной древесины и многого-многого другого для гитарного мастера. Ссылку на магазин я оставлю в описании к видео. И вот она, пришла долгожданная посылка от Music Wood. Открываем и смотрим, что там нам прислали. А прислали нам заготовку для изготовления грифа из клена и две заготовки из белого ясеня для изготовления корпуса, кстати, которые мне достались по уценке из-за небольшой трещинки, которая обведена маркером. Но почему-то я так подумал, что она не попадет на корпус, а выпилится с лишним материалом. И достался мне вот такой вот небольшой подгон от Music Wood. Ребята часто ложат всякие ништяки. В данном случае мне досталась вот такая вот дощечка из какого-то красного дерева. Это для вас просто дощечка, а для гитарного мастера это в принципе неплохой подгон. Прикладываем шаблоны к заготовкам и смотрим, что у нас получается. Да, как я и предполагал, трещина не попадает на корпус, а выпилится с лишним материалом. Далее мне нужно было выполнить чистовую обработку по торцам и плоскостям, так как обработка данных заготовок только предварительная. Для чего мной был изготовлен вот такой вот самодельный фуговальный станок из говна и палок и электрорубанка. Как оказалось позже, данный станок не годится для чистовой обработки, так как ширина ножа рубанка всего 115 мм, а ширина заготовки гораздо больше. И как бы я ни старался, все равно были переходы и ступеньки.
Поэтому мне пришлось прибегнуть к помощи своего коллеги по цеху и все отровнять в его рейсмусе. А вот, кстати, обработка торцов на данном фуганке в принципе показала неплохие результаты. Кстати, на сайте MusicWood есть такая услуга, как чистовая обработка. Стоит это немного, но сэкономит вам времени и нервы для тех, у кого нет рейсмусового станка. Теперь мне нужно было склеить две заготовки вместе, для чего мною была придумана вот такая вот приспособа, которую я тоже сделал из тех же деревяшек и того, чего нашел у себя в гараже. Но думаю, принцип ее понятен, это своего рода такая струбцина. Клеить мы будем на клей Titebond Original. Наносим клей жирным слоем на торцы и размазываем пальцем. Уж лучше клея будет много, чем мало. Далее соединяем две заготовки вместе и фиксируем их струбцинками, чтобы они у нас не разъехались при затяжке. Ну а после уже начинаем стягивать всю конструкцию. Так как данный клей схватывается довольно быстро, я все равно решил все это оставить до следующего дня. На следующий день разбираем и смотрим, что у нас получилось. Склейка получилась довольно качественная, шва почти не видно. Это значит, что приспособа функции свои выполняет. Далее мне нужно было сделать разметку под шаблон для фрезеровки. Так как шаблон у меня для 4-струнной бас-гитары, а на 5-струнной пятка под гриф гораздо шире, я решил делать разметку со смещением от центральной линии в каждую сторону по 4 мм. Собственно, также будет и фрезероваться сначала одна сторона, потом смещаться шаблон на 4 мм от центральной линии и фрезероваться другая сторона.
Вот как-то так у нас получилось. Теперь мне предстояло отпилить все лишнее с припуском до разметки в 1-2 мм. Так как у меня не было ленточной пилы, я почему-то решил, что смогу это сделать с помощью электрического лобзика. Но как же я ошибался, так как ясень очень твердая и плотная древесина, пилка лобзика попросту не пилила, а перегревалась. Для тех, кто скажет, да у тебя пилка там тупая или старая, да и лобзик слабый. Нет, друзья, пилка у меня новая только с упаковки и лобзик мощный. Поэтому мне пришлось все отпиливать ручной циркулярной пилой. Естественно, ни о каких припусках в 1-2 мм уже не могло быть и речи. Те места, в которые я не смог подобраться электропилой, мне все-таки пришлось мучиться и допиливать электролобзиком. Да, зрелище, конечно, не для слабонервных, но, собственно, нам какая разница, все это все равно будет фрезероваться. Единственное, только что припуск большой, и все это придется очень долго сфрезеровывать. Ставим фрезерный стол, ставим фрезу. Фрезы я решил использовать вот такие вот, дешевые, из Leroy Merlin, с которыми я тоже лоханулся, но об этом я расскажу попозже. Клеим двусторонний 3М-овский скотч и приклеим это все на заготовку. Да, припуск, конечно, огромный, ну что поделать, будем потихоньку фрезеровать. А вот теперь, пока я фрезерую, я расскажу, как я лоханулся с фрезами. Ребята, не покупайте дешевые фрезы, особенно китайские в Leroy Merlin. Расскажу почему. Данная кромочная обгонная фреза оказалась с биением внимания аж в 7, мать его, десяток. Для оборотов фрезеров 20 тысяч это просто дохрена. Вследствие чего при фрезеровке торцов, когда фреза проходила перпендикулярно волокнам, у меня случилось пару сильнейших ударов. Это при том, что припуск был всего лишь 1 мм, а вследствие чего фреза просто вырывала кусок древесины, из-за чего мне пришлось менять геометрию корпуса, которая в дальнейшем доставила мне немало хлопот. Но об этом попозже. Поэтому не экономьте на фрезах, покупайте сразу хороший инструмент. Лучше, наверное, всего это будет Bosch. Но, в принципе, можно использовать фрезы Globus. Там тоже неплохое соотношение цены и качества. Вообще, мне кажется, для таких работ брать лучше фрезы с косыми ножами, либо спиральные фрезы или так называемую кукурузу. Вероятность удара у таких фрез гораздо меньше, да и работают они мягче. Далее мы скругляем углы радиусной фрезой, которая, кстати, тоже была приобретена в Leroy Merlin, и она тоже оказалась далеко не идеальной.
Собственно, вот такой вот результат получился. Конечно, тут все далеко от идеала из-за некачественных фрез. Где-то фреза он поджигала, где-то всякие задиры, риски, забоины. Но, собственно, это мой первый опыт. До этого я как-то с деревом особо не работал. Все-таки я токарь, а не фрезеровщик, и тем более по дереву. Но все равно это все будет как бы шлифоваться, поэтому видно этого не будет. Теперь нам надо сделать скос под руку на лицевой стороне и вырез под пузо на тыльной стороне, для чего мы делаем вот такую вот условную разметку. Делать скос под руку я решил с помощью рубанка. Да, строгать такую твердую древесину рубанком то еще удовольствие. Теперь все заглаживаем с помощью шлифовального бруска и наждачной бумаги. А вот вырез под пузо я решил делать с помощью лепесткового наждачного круга и болгарки. Кстати, друзья, и не забываем при этом пользоваться средствами защиты. В принципе, получилось довольно неплохо. Далее опять шлифуем. Да, скажу вам, занятие это довольно нудное. Ну а теперь вооружаемся наждачной бумагой разной зернистостью и снова шлифуем, но уже весь корпус. Шлифуем, шлифуем. Снова шлифуем.
Да, надолго меня, конечно, не хватило, и поэтому был совершен внеочередной поход в магазин и приобретение ленточной шлифовальной машинки. Со шлифмашиной дела уже пошли как-то побыстрее, да и поинтереснее. И еще один момент. Если вы думаете, что где-то можно пренебречь шлифовкой, мол, все равно я там буду красить или там наносить лак, морилки, то вы ошибаетесь. При нанесении лака или краски все недочеты по шлифовке вылезут наружу, и это потом будет скрыть очень сложно. Вот такой вот результат у меня получился. Результат, конечно, промежуточный, работы еще много. Нужно фрезеровать карман под гриф, нужно фрезеровать под звукосниматели и электронику. Далее будет пробная сборка. Буду устанавливать гриф, струнодержатель, натягивать струны, все это дело подгоняться. Ну а потом уже после разборки будет финишная шлифовка и все малярные работы. На этом, я думаю, первую часть я буду заканчивать. В следующей части мы будем делать гриф, который уже, кстати, готов. Дело в том, что у меня дела все эти со съемками немного подзатянулись. У меня много проектов, у меня этот пятиструнник, у меня есть еще Aria Pro, которую надо доделать. У меня 2 народных инструмента на реставрации. Мне что-то надо делать для своей группы. Также записывать кавера и все это дело потом снимать и монтировать. И как-то это все совмещать еще и со своей работой. Поэтому, если вам зашел данный формат, то ставим лайк и пишем комментарии. Ну и до скорой встречи.